Денис Перепелица, это Григорюк, э, вот, это Бодяк, о, это вот, правый сектор. Вот, это получается Валера Элефториади, Денис Коза. Максим Шаригін виникла ця ідея в мене Зразу я хотів як хостел то і в ньому збудувати капличку для того, щоб пам'ятали наших хлопців. От. І для того, щоб вони дійсно охороняли. І Кожен, хто прийшов, міг побачити, що є воєнство Христове дійсно, і воно захищає нас. и наши нашу нынешнюю Украину с неба. Меня уже знали как художника, который рисовал Майдан, революция гидности, это события в Киеве. Я его вставлял, презентировал его в музее у Шевкуненко у нас. И так они меня нашли, и ну, я решил поучаствовать, тоже пригласили, конечно же, я не мог отказаться, потому что такие события в Украине сейчас, и в стране не мог остаться, тем более, когда узнал, что это земляки, получается, что это с Херсона, и, ну, и ребята тоже. вот И начал работать. Значит, это летом было, на протяжении лета, и вот осенью закончили.